Дмитро Колесніченко у нас на зв'язку. Доброго ранку. Доброго ранку. Супер. Добре. Нас чуєте. Нагадуємо, що це лікар-нутриціолог, і з ним намагаємося з'ясувати, як харчуватись правильно, як споживати їжу без шкоди для здоров'я, а навпаки, для того, аби від неї була максимальна користь. Дмитро сьогодні пропоную поговорити про роздільне харчування. Тема, яка особисто мені дуже цікава. От Є у мене внутрішньо якийсь поштовх для, до, до того, аби це, внутрі, аби це роздільне харчування розпочати. Але як це зробити правильно, ось у вас хочу запитати поради. З удовольствием поділюсь. Е, прежде всего, звісно, е, хочеться виразити благодарність Каві Ранер Позитив і ведущим за те, що регулярно приглашають поділитися досвідом. Е, дело в тому, що сьогодні, знаєте, тема здоров'я і здорового питання, взагалі питання, Она очень актуальна, поэтому как, э, здесь как нигде э, регулярно гуляет вот эта поговорка о том, что сколько людей, столько и мне. Поэтому стоит, конечно же, разбираться в деталях. Э, по поводу раздельного питания. Действительно, это очень э, правильный момент. Почему? Потому что та еда, которую мы регулярно употребляем, она на самом деле э, имеет разные задачи для нашего организма. А значит, наш организм ее и воспринимает немножко по-разному, по-разному усваивает. И поэтому а, здесь нужно понять несколько простых правил для того, чтобы ну, эффективнее, что ли, простраивать рацион вот этого самого раздельного питания. Вот уж, якится правила... Про що найперше потрібно знати для того, ну власне для чого потрібно роздільне харчування? Чому у людини може з'явитись потреба розподіляти споживання вуглеводів, білків та жирів? Відповідаю на цей питання. Дело в тому, що во первых я стараюся, якщо ми працюємо, так, з чоловіком для простройки раціону, ми простими таким тестом определяем некоторые моменты роботи його ферментативной системы. То есть э, главный вопрос, почему стоит разделять? Потому что наши ферменты, вот те, которые э, наш организм выделяет для переработки пищи, они, э, ну, они как раз и разделены на три категории. То есть те, которые перерабатывают белки, жиры и углеводы. Так вот, если мы э, употребляем пищу единым компом, то есть где это такая смесь, в которой есть разные виды э, вот этих составляющих то организму гораздо сложнее переварить, потому что ему нужно как-то еще разделить эти, эти составляющие и уже работать с ними по, по отдельности. А я для того, чтобы проще было понимание, обычно вырисовываю какие-то ассоциации или картинки вот на мероприятиях, которые веду, поэтому так, чтобы проще было запомнить. А, смотрите, углеводы, то есть это по сути говоря все, что а, содержит в себе зерновые, то есть это хлеб, это каши, это вот картошка, всеми любимая. Вот. Это те компоненты, которые очень легко усваиваются. То есть если мы возьмем с вами мякушку хлеба в рот и не глотая подольше пожуем, то через какое-то время она становится сладкой. То есть расщепление углеводов у нас происходит уже в родовой полости. Поэтому проблем с усвоением углеводов гораздо меньше, чем с усвоением белков и жиров. Uh -huh. а, а вот именно потому что у людей появляется проблема с усвоением жиров жиров, многие люди начинают ограничивать белковую и жирную пищу и тем самым создают себе неблагоприятные условия для организма. Але вона все одно потребна в любом варианте. Конечно, да. И есть определенные нормы. Дело в том, что вот даже текущая ситуация по состоянию иммунной системы, которая беспокоит людей, э, с учетом там текущих э, моментов. Э, в Украине в плане там, эпидемии и всего остального, это ведь иммунитет, это белок. То есть именно из-за того, что есть какой-то дефицит по белку или тех компонентов, которые строят иммунную систему, это может быть и витамин С, и другие компоненты, об этом сейчас останавливаться много не буду, то появляется тот самый дефицит. Поэтому в раздельном питании что нужно понимать? Что если есть желание скушать какой-то гарнир, э, там, кашку, картошку, там, что-то еще, то лучше это не смешивать с, с белковой пищей. То есть не стараться делать так, чтобы это был такой вот еди, единый такой прием пищи. Лучше Але все якщо все одно є бажання щось додати, якщо, ну, скажімо, для е, більшості людей споживання просто каші окремо або картоплі окремо, е, це завдання ну, не надто приємне. Хочеться все одно чогось додати, як ніби не вистачає якихось інгредієнтів. То з чим краще таку їжу поєднати? Ну, тоді краще все-таки з'єднати э, таку їжу, допустим, з салатами, або э, если говорить по поводу каких-то белковых вещей то возможно грибы да то есть там тушеные грибы там может быть какие-то жареные грибы то здесь уже по выбору человека а вот э, пищу белковую то бишь мясо рыба э, яйца те же самые и так далее э, они усваиваются только ну, нормальное усвоение происходит только при наличии клетчатки, э, которая поступает вместе с этими видами продуктов Потому звісно, якщо ми починаємо м'ясом какими-то білковими продуктами, то желательно все таки, щоб с этим з цим був салат. Митро. Скажіть ось в роздільному харчуванні найосновніші принципи тут йдеться саме про те, що скажімо, зранку потрібно споживати. например, белковую їжу, так и потом протягом дня цей розподіл, цього розподілу дотримуватись. Як скомпонувати ось ці прийоми білкової і їжі? Ну, смотрите, пер, перво конечно, нужно понимать, что, опять-таки, возвращаясь к тому, о чем проговорил, углеводы — это энергия. То есть, соответственно, оставлять углеводы на вечерний прием пищи тоже не имеет смысла, поскольку очень часто люди поужинали и уже как-то собираются отдыхать. В результате эта энергия не расходуется и, конечно, превращается со временем там, в жировую ткань, то есть в те вещи, которые людей не очень радуют потом в зеркале. Вот, поэтому, если говорить об углеводной пище, то желательно ее все-таки добавлять и распределять в течение дня. А вот именно белковую пищу, это преимущественно утро должна быть белковая пища, вечером, конечно же, она может быть, но ну, уже количество ее значительно меньше. Вот. И вот эту норму по белку, которая она рассчитывается индивидуально под каждого человека, вот, ее нужно равномерно распределять для того, чтобы опять-таки уменьшить нагрузку на пищеварительную систему. Скажите еще, а после такого раздельного харчування, если человек выбирает все-таки самый такой способ споживания ежи, какие результаты она может потом увидеть? Ну, перво-наперво я могу сказать, что появляется ощущение легкости. То есть вот того, чего обычно не хватает людям, когда они вот не структурированно питаются. Очень часто у людей возникают такие проблемы, когда ты поел, и ты понимаешь, что есть какое-то чувство дискомфорта. То есть когда мы начинаем помогать организму правильно усвоить, правильно переварить эти компоненты, конечно, организму проще. То есть в итоге появляется легкость, это раз. Во-вторых, вот это разделение на разные виды пищи, дело в том, что белок, он в переваривании гораздо сложнее, чем э, другие компоненты. Именно поэтому, конечно, э, вот э, люди э, после праздников, которые были насыщены белком, там, возможно, мясными блюдами, какими-то рыбными и так далее, вот, э, там, обычно симбиоз какой-то с салатами с разными, с углеводами, там, с картошкой, вот, они чувствуют такое состояние, тяжести, упадка энергии, желание как-то полежать и отдохнуть, вместо того, чтобы ну, как-то подвигаться и помочь организму переваривать. Тут, до речи, можем говорить про какой-то размер порции, который наиптимальнейше нужно споживать, для того, чтобы действительно этого переобтяжения не чувствовать? Да, мы этот вопрос тоже обсуждаем э, регулярно. Э, порции э, разовые, на самом деле, ну вот если... Если так, опять-таки, провести аналогию, ассоциацию, то он где-то должен быть ну, незначительно больше, чем размер ладошки человека, вот за раз. Почему? Потому что есть такой момент, что если мы употребляем большое количество еды за один прием, то мы растягиваем стенки желудка, и тем самым в следующие разы, когда объем пищи, возможно, меньше, но ее ценность не меньше, чем больших объемов, мы все равно ощущаем чувство голода, то есть нам кажется, что нам не достает еды. Тогда насколько часто должно быть еда, как часто можно ехать, именно такую количество, как для кого-то, возможно, вы считаете, невероятно малую количество еды? Ну, э, невероятно э, мало, да, то есть вот это вот... Небольшое количество пищи может показаться человеку, потому что ну, мы действительно привыкаем э, кушать много, чтобы наесться. И это опять-таки зависит от того, что сегодня э, питательная ценность еды, которую мы употребляем, значительно меньше, чем раньше. То есть э, нам, чтобы насытить организм теми веществами, то есть не желудок насытить, чтобы он был полный, а клеткам дать питание, нужно съедать больше объема еды. Вот. поэтому частота приемов, ну, здесь, конечно, э, все зависит от того, какую именно человек еду употребляет. Вот. Но в целом это может быть, скажем, э, три более полноценных каких-то приема пищи, как обычно, и э, где-то порядка двух э, вот, в промежутках между этими тремя каких-то дополнительных вот перекусов, которые тоже должны быть очень ну, продуманы, э, чтобы не создавать нагрузки на организм. Дмитро, ще одна хотіла запитати, чи насправді ось той факт про те, що пити потрібно або за півгодини до їжі, або через півгодини після того, чи насправді він виправданий, що не потрібно запивати їжу одразу ж після споживання? Uh, он опять п'ять таки індивідуальний вопрос. Діло в тому, що є люди, які потребляют очень мало води. Тобто я говорю зараз о воді не о жидкості. и в результате это приводит к тому что употребление допустим еды достаточно сухой которая не может нормально перевариваться когда в организме мало воды да, когда когда нет сопутствующих факторов в частности количество жидкости то для таких людей возможно применение то есть возможно пить во время еды для того чтобы немножечко разбавлять и помогать процессу пищеварения но конечно вот тот факт который который вы озвучили, он имеет место, то есть его часто о нем задумываются, его о нем говорят, потому что у нас есть вот те самые желудочные соки, да, то есть пищеварительные ферменты. И для того, чтобы не разбавлять концентрацию, то есть чтобы переваривание процесс происходил более качественно, конечно, есть рекомендации, чтобы все-таки разносить вот именно питье и прием пищи. Ми вам так само сьогодні дякуємо. Зрозуміло, що процес харчування він індивідуальний. Кожен обирає для себе свою систему. Про роздільне харчування сьогодні дізналася трохи більше. Вам спасибі. Ну і до наступного зв'язку. Ще, ще поговоримо про правильне харчування. Сьогодні це актуально. Дійсно, бажаємо вам.